Понеділок, 21 листопада, оперативна нарада у міського голови. В місті незабаром зростуть тарифи на комунальні послуги. В ЖРЕО тариф відрізняється по кожному будинку. А за вивіз сміття мешканці багатоквартирних будинків сплачуватимуть 7 гривень 83 копійки. А мешканці приватного сектору 10 гривень 33 копійки. Существуючий тариф для населення. 6 гривень. 9 копеек, мы увеличиваем его на 1 гривну 74 копейки. В новом тарифе, почему он увеличивается, претерпели изменения только заработная плата, которая изменилась с 1200 до 1600 гривен. И стоимость топлива, которая в тарифе была заложена порядка 12 гривен, сегодня 20 гривен стоит дизельное топливо. Остальные все входящие остались без изменения. Вот. Для сравнения хочу, мы провели такой анализ по городам области, вот, где у людей уже сложенные тарифы, которые, которые они пользуются и тоже планируют повышать в связи с изменением минимальной стоимости зарплаты, минимальной стоимости топлива. Значит, в Кривом Рогу, вот у нас тариф, который мы предложили, 7,83. Кривой Рог, 11,31. Орженикидзе, но в Оржоникидзе нет полигона, нет захоронения, услуги захоронения. Новомосковск 11,85, Павлоград 8,70, Апостолово 11,39, Першотраванск без захоронения 7,65, Никополь 9,45 без захоронения. Соответственно, и по частному сектору такой же процент. То есть тот тариф, который мы предлагаем на сегодня, он ниже тех тарифов, которые пользуют города нашей области. Две недели оприлюднения. Мы принимаем все обращения граждан. У кого есть какие-то вопросы, пожалуйста, задавайте в письменной форме. Мы на все вопросы будем готовить ответы. Никто не останется без ответа. Всем ответим на любой интересующий вас вопрос. По тарифам мы, как уже было сказано, да, выставили информацию. Повышаем только в двух, по двум позициям: это по электроэнергии и по заработной плате. Не повышаем мы ни, ни топливо, ни материалы, которые тоже выросли несколько раз. Тож ждем э, люди на телефонах. Так що люба інформація можемо обговорити і дати любую інформацію, яка нужна будет. Міське керівництво планує розібратись чи дійсно є підстави для підвищення цін. Економічну обґрунтованість запропонованих тарифів перевірять до кінця листопада. Есть объективные факторы для повышения тарифов. Например, заработная плата, как указывается в пояснении, поднялась на 15%. Сколько там примерно? 15%. Электрическая энергия поднялась на, 200, на более чем 200% по сравнению с теми тарифами, которые были. Тарифы не меняли мы с 1, с 1 сентября 2015 года. У нас тариф, который они выходят по публикации, которая была в последней газете, они еще пока не приблизились к тем тарифам, против которых боролись потребители. Это тарифы были 2013 года, они уходили там за 4 гривны все тарифы. Тем не менее, с учетом объективных факторов с одной стороны и с другой стороны, есть необходимость проанализировать экономическую обоснованность тарифов. В связи с этим мной подготовлено распоряжение, Звучит таким образом, про аналіз тарифів на комунальні послуги, ну, керуючись двома законами про місцеве самоврядування в Україні законом України про житлово-комунальні послуги, з метою перевірки економічної обґрунтованості підвищення тарифи, тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, що надаються КП ЖРЕО, А також друге розпорядження стосується тарифів. КП чистого міста. І ті і інші тарифи були оприлюднені в газеті Жовтовудській вісті номер 47 від 18 листопада 2016 року. До 28 листопада заступнику міського голови доручено провести перевірку економічної обґрунтованості підвищення тих тарифів цього комунального підприємства і того підприємства. І за наслідком перевірки в термін до 28 листопада надати мені висновок для того, щоб я для себе сам зрозумів, чи дійсно є підстави для підвищення цих тарифів, чи може немає, чи може менше можна, а може ще й зменшити можна, можливо. Що ж, підвищення розміру мінімальної заробітної плати в Україні, яке з січня наступного року, призведе до того, що усі тарифи на комунальні послуги стрімко зростуть, і не лише комунальні. Наприклад, на підприємстві ринкова торгівля та парковка, це ринок по вулиці Дзержинського. Вже порахували нові тарифи для підприємців, які орендують торгові місця. Тарифи виростуть на 60%. К сожалению, повышение тарифа будет значительным, потому как заработная плата составляет львиную долю в рыночном тарифе. Нам удавалось все это время как-то оптимизироваться за счет изменения формы налогообложения, мы переходили с НДС на общую за счет уменьшения единого социального внеска, за счет снижения продолжительности рабочего дня там для некоторых работников предприятия вот но теперь а, с новой зарплатой тариф придется пересчитывать и серьезно значит цифра вырисовывается порядка 60 процентов мы как и другие предприятия предоставим свои расчеты а, в исполком для их проверки если такие такие расценки не устраивают предпринимателей выхода другого у нас нет роботи і колективу КПРДП і тим, хто працює на ринку. Жовті води краще за інші міста в області розраховуються за спожитий газ. При цьому на підприємстві Жовтоводськ тепломережа не вистачає коштів на електроенергію, і підприємство ризикує залишитися без світла. Платежі за газ одні з найбільших в області. Но при этом, в связи с тем, что нафт, нефть, нафтогаз забирает у нас большую часть денег, 80% да, средств, 91% занимает, забирает, то вы понимаете, 9% предприятию не хватает рассчитаться как за электричество, и по заработной плате. Значит, насколько я понял, сегодня в условиях таких, вот, в которых вы работаете, вы долги по августу месяца по зарплате закрываете закрывайте. Но у вас остается долг, о котором мне уже сообщили в пятницу. Это долг очередной за электричество. То есть, если мы за газ платим больше, чем надо, я так понимаю, в скором времени мы вообще погасим все долги прошлых лет, да, Сергей То есть, вот такая вот у нас история с платежами за газ. Но теперь у нас хвост утонул. Утонул у нас хвост, на котором написано электричество. Вот у меня уже есть предупреждение, что Теплосети могут отключить за неуплату долгов по электричеству. Как в этой ситуации будем действовать, я пока не знаю. Значит, планируется закон. На, у президента на подписи находится закон. Если такой закон подпишется, то, то по крайней мере, такие предприятия, как наши, теплосети, они смогут хоть какую-то деятельность осуществлять более-менее самостоятельную в тех условиях, что есть. Если закон не подпишут, у нас дальше идет опять проблема. Опять проблема зарплаты, опять проблема с приобретением материалов, труб, электродов. Дизельного топлива проблема была, Сергей Александрович, насколько я понял. То есть даже не было денег купить дизельное топливо, заправить трактора, которые, эскаваторы, которые ремонтируют, делают, раскапывают трубы для того, чтобы делать порыв. Зарплата августа на арестованных счетах саккумулировалась и мы ее выплачиваем. Осталось к концу недели наверное, погасим задолженность с сентября месяца по зарплате. Но это же мы не выплачиваем на зарплату налоги, это чистая зарплата, которую люди получат. Ну а дальше все зависит от счетов. Вот сейчас мы погасили в этом месяце больше 10 миллионов нафтогазу Украины. Было у нас задолженность свыше 34 миллионов, заплатили 11,5, ну Осталось 24 миллиона, я округляю цифры. Это чистого долга 10 миллионов и 14, это штрафы и пенни. То есть, в принципе, еще за один месяц вы гасите долги? Ну, вряд ли, потому что будут текущие начисления, это но за понятно. два месяца. За два месяца гасите прежние долги? Газим прежние долги по газу, и, э, но э, поскольку система такая, то мы, у нас чистых денег 9%, а 9% за ними гоняются исполнительные службы того же нафтогаза ну, по тем же решениям судов, по долгам тому же «Нафтогазу». Прошлых, прошлых лет? Арестовали на прошлой неделе, да. Четыре счета. Мы не успеваем их открывать, как их уже арестовывают. В этом году в общей сложности арестовано 19 счетов. Все банки в желтых водах для нас потеряны на сегодняшний день. Мы уже в пределах области, ищем сейчас кривом роге, пока еще не закончились банки, в которых мы можем открывать свои счета. Погасили мы этими деньгами, которые оставались Днепропетровск газу за э, расподил газу и ДТК за электроэнергию порядка 60 тысяч. Но на сегодняшний день долг за электроэнергию еще 456 тысяч. Если мы сможем до конца месяца открыть счет какой-нибудь І там будуть якісь средства. Ну, тисяч п'ятдесят, ми ще зможемо, може бути оплаті. Медики відпрацювали минулий тиждень в напруженому режимі. Лікарняні відділення в місті перевантажені. Найбільше в екстреному режимі до лікарень потрапляли люди з захворюваннями серця та гіпертонією. У нас такой нагрузки на кардиоваскулярные заболевания еще не было. Когда у нас терапия на 60 койках было порядка 84 человек. Неврология была занята, и кардиология, много было гипертоний, лежит сейчас 11 инсультов, второй в реанимации 12. И терапии, и кардиологии были заняты. И с нагрузкой тоже работала травматология. Хотя трав вроде бы не настолько много, там идут и повторные снятия металлоконструкций, плюс и операции много, и гангрены, поэтому с большой нагрузкой. У них тоже на 50 койках было порядка 60 пациентов. На сегодня тоже у них 62. По стационарам было на 195 койках. Это у нас был такой рекорд. Ну, хорошо, что у нас есть места, куда класть, да, потому что мы оптимизировались, а места есть. То есть у нас было 230 человек. На сегодня у нас 200. То есть большая выписка была в пятницу, но все равно из-за выходные было поступление много. Респираторные инфекции на уровне прошлой недели, даже немножко меньше. У детей небольшая тоже, практически у детей и у взрослых На уровні держиться несмотря на то, що дітей менше держиться заболіваємось на одному уровні. Народжуваність в місті жовті води зменшилась за підрахунками медиків за 9 місяців цього року. Народилось на 22 малюки менше ніж минулому році.